достаточно часто встречающийся TESO автокварц, где механическая энергия, вырабатываемая данным ротором автоподзавода через систему реверсивных колес, которых здесь два, одно и второе, передается на генератор, с которого потом вырабатывается электрическая энергия и накапливается на аккумуляторе, расположенном здесь. Но вот обычно владельцы думают, что необходимо заменить просто аккумулятор, и часы продолжат работать дальше. Но вот здесь, как мы слышим, уже износился подшипник автоподзавода, он задевает, ротор задевает мосты, что в дальнейшем приведет к выработке стружки, которая попадет в механизм и затруднит его работу. Также под замену обычно у нас идут реверсивные колеса, и надо смотреть состояние генератора, это уже надо проводить электрические тесты, которые также иногда у нас за 10 лет выходят из строя. В принципе, достаточно провести полное техническое обслуживание данных часов, заменить подшипник, колеса, и часы будут как новые, ну и, соответственно, аккумулятор. И можно уже 10 лет опять без какого-либо обслуживания.